Закат в нашей деревне. Поработали сегодня хорошо, и теперь пора нам отдыхать. У нас отличное завершение вечера. Пьем какао. Моня смотрит на костер, выгнал меня с кресла. Сжигаем прошлогодний мусор, макулатуру всякую разную. И у нас красивый закат, шикарный, на лес. А та черная точка — это бобр. Поплыл их тут два. Сейчас попробую подойти поближе, поснимаю. Ой, уплыл. Сейчас подождем, может быть, в другом месте выплывет. Смотрит на нас бобр. Вот видите? Вон там. Опять ушел под воду.